Грузії у Грузії тривають суперечки щодо законопроекту про так званих іноагентів. Сьогодні Комітет із юридичних питань парламенту Грузії розглянув і підтримав документ до третього читання. А вже завтра його планують винести на фінальне голосування до зали парламенту. Втім, громадян цей законопроект не влаштовує. Вони кажуть, що він є аналогом російського закону. Через це в Грузії тривають протести. Депутат парламенту Грузії Георгій Ваша це зараз з нами на зв'язку. Пане Георгію, добрий вечір. Вітаю вас. Добрий вечір. Здравствуйте. здравствуйте. а це правда, що юридичний комітет вашого парламенту, парламенту розглянув і підтримав цей закон про іноагенти протягом 67 секунд. Підрахували. Це правда. Ну фактично ми опозиційні депутати, навіть не встигли війти в кабінет, в. зал комитета, наши представители, и члены комитета хотели зайти. Пока они зашли, они просто там, ну, такого спринта никто не видел никогда, наверное, в никаком парламенте, чтобы за 67 секунд возможно было сказать, принять закон на комитете по третьим чтением. Но ну, это однозначно видно, что грузинская мечта очень боится, боится народа. Пока мы сейчас говорим, опять люди собираются на Руставели, десятки тысяч, очень много народа. Сегодня все абсолютно студенты приостановили, при этом приостановили большинство из них учебу во всех большинство в вузах университетов, все больше и больше присоединяются. Это происходит не только в Тубилисе, но и в регионах, в Батуми, Кутаиси, Зугриде, в других регионах то же самое происходит. Потому что очень четкая, так сказать, позиция у народа. Мы хотим развиваться, мы хотим стать членом Европейского Союза. И русский олигарх грузинского происхождения, Медина Иванишвили, который сейчас правит старой страной, он просто говорит, что нет, вы не должны идти в Европу, мы не должны развиваться так, как вы хотите, а мы должны жить, как я хочу. И он хочет, чтобы просто установил авторитарный режим в стране. Но в Грузии это не получится. Сейчас абсолютный консенсус среди населения, что просто надо избавиться не только от закона, но и от той власти, которая сейчас правит страной и которая хочет отдалить нас от наших союзников. Ну а от є ж сигнали від західних партнерів, зокрема від Європейського Союзу, стосовно ось цього голосування. І чи розуміють вправлячі партії, що шлях Грузії до Європейського Союзу може стати під питанням? Так, зі сьогодні при приїхалі прилітілі глави комітету в Германії, других європейських стран. Завтра приїжають. заместитель главы государственного департамента Убрайн. Послезавтра приезжают министры и балтийских стран иностранных дел. Так что очень активное, это сказать, участие со стороны наших партнеров. Очень четко они говорят следующее. Если Грузия принимает этот закон, тогда для Грузии закрываются, так сказать, ворота для развития в интеграции в Европейский Союз. Не просто то, что мы дальше не сможем развиваться, но и то, что мы уже получили, мы можем это потерять. Это потерять безвизовый режим, к примеру. Есть риск, что приостановят кандидатский статус, который Грузия получила. со стороны Америки прямо идет речь о санкциях, которые они будут употреблять, использовать в этой случае. Для нас самое главное, что эти санкции были ну, как бы наложены на конкретных физических лиц, а не на страну, потому что страна под санкциями, это Грузия, это значит, что у нас просто экономика вымрет и невозможно будет в дальнейшем просто жить в стране. Поэтому для нас очень важно сейчас, чтобы эти санкции были целенаправленными на конкретных лиц, которые которые хотят а, а, фактически а, а, вот этот антиконституционный закон принять в страну, а потом уже а, как они бы, а на как бы, страну не наложить санкции на Грузию и так далее. А, еще раз, мы боремся, а, протест идет. Я думаю, что такая поддержка со стороны Запада как раз из-за того, что они видят, что Десятки, сотни пеших грузинов э, в, в, выходят на улицу. Вы просто посмотрите, что э, позавчера на акции по разным там, подсчетам где-то 200-250 тысяч э, людей выходило. Мы страна всего лишь 3,7 миллионов. в Тбилиси живет всего лишь 1 миллион человек. Вы понимаете, как, о каких цифрах вообще идет речь, да, когда мы говорим о таких масштабах э, протестов и, и акций? И главная цель этих протестов, чтобы э, хотя бы часть... Э, депутатов грузинской мечты, они отказались от этого закона, и чтобы просто морально невозможно было проголосовать, и чтобы они перешли на, на, на стороне граждан Грузии. Я так розумію, що президентка Грузії запропонувала відтермінувати прийняття цього закону після вже проведення виборів парламентських, які мають відбутися 26 жовтня в Грузії, як відреагували вправлячі партії на цю ініціативу. Смотрите, они отреагировали негативно, но, если честно, этот закон нельзя переносить. Этот закон просто надо убрать, и народ тоже требует, что прямо сейчас это все решилось. И сейчас закончился всякие, так сказать, вопросы с этим законом. Так что очень важная вещь, что как раз сегодня это все будет идти. И ну, наше требование никакой перенос, никакой, так сказать, срок. Наше требование, чтобы этот закон просто убрали с парламента и чтобы ничего не было сказать, связано с этим законом. Очень четко выявлена что позиция грузинских граждан. Так что здесь ситуация. Что касается президента, она собирается наложить вето на закон, если завтра, завтра у нас сессионная неделя, не завтра собирается принять третьим чтением этот закон. Думаю, что это очень важный тоже момент будет, когда фактически после этого уже вето, но, к сожалению, у мечты есть достаточно голосов, что преодолеть само вето. Но вот этот процесс между третьим чтением и вето, это будет решающий момент для того, чтобы мы окончательно, так сказать, убрали этот закон. Так что протест продолжится, будет по всей стране, и мы будем максимально, так сказать, нажимать на правительство для того, чтобы победить в конце, чтобы Грузия победила. Абсолютно точно, тому що все в руках громадянського суспільства. Дуже дякую вам, дякую. що ви доєдналися до нашого большое і привіт вашому гостю. Так, обов'язково він вже і вам передає привіт. Георгій Вашадзе, депутат парламенту Грузії, був з нами на зв'язку.